Всем привет! И сейчас я буду снимать не челлендж, как бы, но в следующем видео будет челлендж. То есть это будет где-то в субботу выйдет это видео. Ну, а сейчас я снимаю, какая косметика у меня есть. И мы поехали. У меня есть вот такой кошелек. В ней моя вся косметика. Первое, что я покажу, это гигиеническая помада. Она, это, ну ладно, она вот такая. Так вот раскручивается, и вот. Она вкусно пахнет клубникой, но несъедобная, невкусная. Так, дальше у меня вот просто, если что, вот такой крем. Детский крем, но так себе. Так, дальше, ну не смейтесь, вот такая, как брелок вот такой вот. Дальше у меня есть вот такой вот прикольненький, вот тут, как медузка. Она цепляется вот сюда вот цепляется на кофту или на майку или куда-нибудь, или на штаны, там на шорты, без разницы, куда хочете. Дальше у меня есть еще браслет. Но это пока что не косметика, косметика будет дальше. Вот такие вот браслеты. Но это можно как использовать как резинки, но я использую как браслеты. Они мне очень идут, наверное. Вот так. Пишите в комментариях, идут мне они или нет. И вот такой браслет я сделала его сама. Вот. Мне такие бусинки подарили на день рождения. Дальше у меня есть вот такой лак. Но он не как бы не дает цвет, просто блестят. Дальше у меня есть тени. Две пачки. Вот такие тени. И там нету кисточки, жаль. Вот. Синий и голубой. Дальше вот такие тени. Ой. Вот такие тени. Розовый, коричневый, желтый, такой белый, желтый, серый. И тут есть кисточка. Дальше еще есть резинка, вот такая заколка. Прикольная, блестящая. Дальше есть маленькая помадка, вот такая. Малюсенькая. Она цвет дает, но она не вкусно пахнет. Она как-то лучше всего вот такая. Она гигиеническая и не дает цвет, но ничего такого нету. Просто пахнет вкусно, все такое нормальное. Так, вот такая резинка, но она такая странненькая. Дальше кольца. Вот такое колечко. Такое. И вот такое колечко. Оно стоит 30 рублей, но зато красиво. Вот. Это другая кисточка. Это вот от этих теней я кисточку нашла. Дальше и еще две заколки. Вот такая заколка. И вот такая заколка. И все. Больше у меня ничего нет. Вы не смеетесь, но у меня есть духи. Вот. Духи. И я использую вот такие вот штучки. Они снимают тени, которые вот тут вот там. И прям стирают. Вообще ничего не видно потом. Это можно сказать, что это формирант. Он стирает. Но ну ладно. Всем пока-пока. Пишите в комментариях, понравилось ли вам это видео. Я думаю, мальчишкам это не понравилось, но девочкам не знаю, как вы решите. Но думайте, я, если что, на ваши каналы подпишусь, отвечу, поставлю лайки на ваши комментарии. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, приходите. Находите меня в Инстаграме, в ВК, там далее еще в
А, нет, в Одноклассниках я удалила свою страницу. Короче, ищите меня везде. В ВК, в Инстаграме и так далее. А еще лайки. Ну ладно, всем пока-пока. Мне это видео понравилось. Всем пока-пока.